Дорогие друзья, всем привет! Рада видеть вас сегодня на своем канале. С вами Ольга Придухина. И это видео я хочу посвятить теме кашель, как от него избавиться. К сожалению, достаточно часто встречаюсь с тем, что многие пациенты кашляют практически постоянно. На первом приеме, на втором приеме, на третьем приеме. И когда спрашиваю, да, как давно вы кашляете, пациент четко говорит, да достаточно давно я кашляю, меня это не смущает, особенно после перенесенной той или иной инфекции. Поэтому сегодня давайте разбираться, если вы кашляете, с чем этот кашель связан, как мы можем на этот кашель повлиять и как от него избавиться раз и навсегда. Поэтому смотрите сегодняшнее видео, обязательно пишите, может, методы народной медицины, которые вам помогают от кашля. Я знаю, что любят многие дышать над картофелем, да, вареным, или ставить себе горчичники, да, такие вот народные методы. Вот, кстати, напишите, ставили ли вам когда-либо горчичники. Очень интересно, кстати, сегодня видео поговорим про горчичники в том числе. Очень любят наши женщины всех лечить горчичниками. Сейчас, кстати, даже такие небольшие ролики, да, в интернете ходят, как раньше лечили. И как раз-таки вот соль в носки горячую, там соль, яйцо на нос и так далее. Так вот, сегодня это все дело обсудим. Ну что, друзья, кашель, какой же он бывает? Ну, во-первых, и виды кашля я бы поделила на два. Он бывает сухой и мокрый, да. Сухой, когда ничего не откашливается, да, нет никакого секрета. То есть вы просто кашляете и кашляете. Влажный – это с мокротой, когда вот вы кашляете и вы чувствуете, что по задней стенке гортани что-то стекает. Есть какая-то вот жидкость, которую вам хочется откашлять. Так вот, сразу хочу обратить внимание, что есть виды кашля, которые тяжело лечатся, да, и здесь нужно избавляться от основной причины, которые вызывают данный кашель. Первое, конечно, это курение. У курильщиков страшенный кашель, и я особенно замечаю у женщин этот кашель, женщины, которые курят достаточно длительно. Мне кажется, это начинается вот после 3 лет курения. Опять же, у всех по-разному, но в среднем это, то есть такие хронические курильщики. И они всегда, мне нравится, когда пишут, да, в комментариях, когда говорят о своем здоровье, они такие, да у меня вообще прекрасное здоровье, начинают так кашлять, что вот мне кажется, что сейчас все легкие окажутся у него прям вот здесь вот. Поэтому, если вы курите, друзья мои, задумайтесь об этом кашле. А если вы курите, но не кашляете, вас это ждет впереди. Вот я, например, не видела ни одного курильщика, который бы не кашлял. Вот так вот очень-очень страшно. Причем неважно, что вы курите, современные гаджеты или обычные сигареты, один и тот же смысл. Также кашель бывает аллергический, то есть вызванный как раз-таки воздействием на организм того или иного аллергена. Это может быть шерсть животных, вообще в целом животное, пыль, какие-то духи, какой-то вот там лак для волос, лак для ногтей, то есть какой-то запах, да, то есть здесь нужно, конечно, уже обследоваться с аллергологом, с иммунологом, искать причину, соответственно, купировать вот эти вот приступы аллергии для того, чтобы избавляться от этого постоянного кашля. Так вот, если мы говорим про кашель такой простудный, да, так сказать, вирусный, тогда здесь часто мы видим как раз-таки кашель, спровоцированный вирусной инфекцией, это верхние дыхательные пути, глотка. И здесь как раз мы видим такой очень поверхностный кашель, часто, когда горло красное, плюс накладывается еще какой-нибудь насморк, да, и вот как раз-таки слизь стекает по заднему
задней стенки глотки, и человек пытается его откашлять. Вот в этом случае, вот при поверхностном таком неглубоком кашле, можно пользоваться различными антисептиками, да, сейчас очень популярно, в любую аптеку зайди, выставлены антисептики, выставлены вот эти вот леденцы от кашля, которые дают вот этот эффект, соответственно, обеззараживания ротоглотки и, соответственно, убирают вот этот вот кашель. То есть я бы так сказала, отвлекающий маневр, что когда человек вот эту конфетку сосет, он немножко отвлекается, про это не думает, и, соответственно, кашель сам собой немножко тормозится. Есть даже препараты, которые убирают вот этот вот неприятный кашель. Следующий этап – это чуть ниже, когда уже задействована гортань, да, и, соответственно, участвуют дыхательные пути. Здесь мы видим плюс кашлю осиплость голосом, хриплость, осиплость, и часто как раз-таки это лающий кашель, да, что как будто вот собака лает, вот такой кашель. Здесь мы можем уже применять различные ингаляционные методики, соответственно, сейчас очень много, да, различных небулайзеров, и вы вот так вот активно, многие ими дышат, да, добавляя различные препараты. Соответственно, также используют муколитики, это всякие АЦЦ любимые, да, которые избавляют якобы от кашля, но стоит помнить, что они, наоборот, провоцируют более сильный кашель, чтобы вот эта вся мокрота отхаркивалась. Поэтому, что хочется сказать при кашле? Обязательно вас нужно прослушать как следует. Если вы чувствуете, что ваши легкие свистят, звенят, то уже обратиться к врачу для того, чтобы выявить, что это за кашель. Потому что если вы не врач, если вы не медработник, вы не сможете определить, откуда идет кашель. Сразу скажу, что просто так употреблять антибиотики при кашле я не рекомендую. Все-таки случится то, что инфекция опустится вниз, и здесь мы увидим различные вирусные бронхиты и пневмонии. Антибиотики при кашле назначаются только тогда, когда появился гной. То есть вот эти вот частички тканей, да, вот эти вот, которые гной, вот этот вот, при появлении гноя назначаются антибиотики. Если мы говорим про вот такой народный метод, как избавиться от кашля, то это как раз-таки влажная среда дома, увлажненная среда дома. Здесь рекомендуются увлажнители воздуха. С древних времен эта тактика активно пользуется, да, с помощью увлажнителей воздуха. Если мы говорим про горчичники, то, в принципе, часто их ставят, когда кашель именно вот такой лающий, гортанный. Это тоже неплохой отвлекающий маневр и неплохое воздействие, да, когда начинает вот что-то гореть, печь, и просто вы отвлекаетесь от кашля и обращаете внимание на то место, где жжет, где печет. Поэтому все-таки я крайне рекомендую вызвать врача и уже с врачом разобраться, что за кашель и как его лечить. Специально для мужчин я разработала препарат «Мужская мощь», который оказывает воздействие на твою потенцию, ее улучшает, восстанавливает, улучшает твое либидо, повышает уровень тестостерона и улучшает качество сперматозоидов. Они становятся намного лучше. В своем составе содержит цинк, селен, витамин С, витамин D3, натуральный экстракт женьшеня и химбина, которые являются природными афродизиаками и оказывают воздействие с первых дней приема. Я крайне вам рекомендую «Мужскую мощь». Первая ссылка в описании. Заказывайте, пробуйте и ощущайте потрясающие эффекты. Пока-пока.